Еще грызем на лавочках подсолнухов плоды, на фортепианных палочках чернильные следы. И не кружится сажица, и дышится легко. А главное, что кажется до смерти далеко. Еще не слышно грохота, живет спокойно Брест, еще дрожит от хохота кинотеатр «Прогресс», и небо не расколото, и в мире тишина. Лишь завтра, скажет Молотов, война. Еще не грязь осенняя, и жив мой старший брат. Еще без затемнения Москва и Ленинград, и зарево закатное не пламя, а слова. И девочка блокадная пока еще жива. И в детских играх немцами зовутся не враги. Еще в печах Освенцима лишь хлеб да пироги. От Кушки и до Диксона такая тишина. И песня не написана, священная война. Еще в ушах не вяжется бессилие полков. И кажется, все кажется до смерти далеко. И зеленеют кронами каштаны у Днепра, и почта похоронная еще не разнесла. Еще бинты все белые, покоем полон дом. Но ничего не сделаешь, чтоб не было потом. Thank you.